что нам покажет качество четвертого луча, если попробовать осмыслить суть открытия, именно с его уровня. Да, давайте мы с вами сейчас попробуем разобраться, в чем суть открытия, которое мы сделали, и которое непосредственно относится к проявлению сначала самого человека, а потом уже и всей Вселенной, которая, опять же, этого человека окружает. И это открытие касается глобалистики и вместе с тем минималистики всего существования, потому что есть закон аналогии, который говорит нам одно. То, что вверху, то и внизу. Что находится в микрокосме, то же самое находится и в макрокосме. Поэтому, если мы рассматриваем наше открытие, сделанное на уровне седьмого подлуча, то мы, значит, рассматриваем это открытие, сделанное на уровне ума человека. Потому что мы с вами говорили о том, что сам ум человека есть не что иное, как синтез его 6 чувств. Мы говорим о человеке. Вместе с тем мы можем сказать и о людях, или о люде как таковой. В нем есть только лишь 5 чувств. Больше у него нету. И вот эти 5 чувств соединяются все вместе тем, что мы называем как каузальное тело. И именно это каузальное тело и создает уже как бы ум человека, который на самом деле умом не является, он есть не что иное, как следствие подключения этого человека к сфере разума. И именно сфера разума через каузальное тело влияет уже через 5 чувств на то, что человек думает, что у него есть ум, а на самом деле на примитивное его функционирование в виде обработки тех или иных ответов от тех или иных чувств по тем или иным алгоритмам и тем или иным программам, которые заложены внутри его каузального тела и которые были сформированы на уровне сферы разума. То есть вот так мы должны подразумевать, и наших учащихся мы тоже просим и требуем от них, чтобы они видели непосредственно себя в роли либо человека, обладающего 6 чувствами, и синтез этих 6 чувств приводит их к появлению у них же ума, либо же чувствовали себя людью. Обычной людью, у которой всего лишь 5 чувств, и эти 5 чувств проявляют себя в уме так называемом человека, в его интеллекте, и этот интеллект управляется с уровня каузального тела, которое подключено к каузальному телу планеты или сфере разума, так называемой. Вот в общих словах мы объяснили, а поскольку мы сегодня декларируем непосредственно описание открытия на уровне 4-го подлуча, то есть луча конфликта между гармонией и красотой, то нам, конечно же, следует и разложить всю идею этого открытия именно в красках 4-го луча. И он будет звучать в выводе, который касается непосредственно этого открытия, следующим образом. Источником всех видов энергий, используемых человеком, является внешняя для него Вселенная. В то время как глубинная, заметьте, глубинная Вселенная, являющаяся источником субстанции или источающая субстанцию, является для человека источником формы его существования. То есть мудрость человека есть результат проявления в нем жизни, энергии, в то время как интеллект человека есть результат проявления в нем жизни субстанций, в его же сугубо материальной форме. Что касается конкретного человеческого ума, он есть результат некого совмещения в нем интеллекта и мудрости, или гармонии и красоты. То есть сам ум, мы говорим о конкретном уме человека, это есть место, где и происходит непосредственно конфликт гармонии и красоты, и который проявляется уже на уровне нечетном,
обычно это все проявляется на четных уровнях, все эти конфликты гармонии и красоты. Но у нас в человеческом уме можно увидеть проявление этого конфликта уже на нечетном ментальном уровне, ибо ментальный уровень и определяет, по большому счету, ум, да, и разум всего человека. И для того, чтобы понять, чем отличается ум, разум, интеллект и так далее друг от друга, нам следует просто разложить этимологию все того же слова разум. И если мы будем использовать наше видение, правильное видение, обширное, широкое, глобальное видение, то само слово разум, оно состоит из трех, да, составляющих. Ра, зе. Зе это есть то же самое, что и ом, и тройка. То есть эти символы пишутся практически одинаково, ну или одинаково. Поэтому к ним нужно относиться именно как к проявлению зе, как к тройке. Ну, а ум есть ум. Понятно, да? Поэтому если мы говорим о ра-зе ум, о разуме, то мы говорим о совмещении в человеческом уме трех видов жизни того же самого ума. Ну, первый вид жизни все того же ума определяется непосредственно интеллектом человека. То есть этот вид его ума есть не что иное, как детерминированный ум, и источником этого ума является вот та самая глубинная часть, ну, Тора, да, который был показан в фильме «Процветание», который вышел 8 лет назад, и только русскоязычный его перевод появился совершенно недавно в Ютубе, и поэтому мы только недавно его увидели, буквально после того, как мы уже преподнесли открытие, а именно в этом фильме «Процветание» и показана, собственно, модель существования и отдельного человека, и каждой отдельного элемента, и, собственно, и всей Земли, и Солнечной системы, галактики и так далее, всей Вселенной. То есть именно в этом фильме показывается, как аналогично существуют различные проявления энергии того или иного вида существования во всей глобальной Вселенной. И вот взято за основу понятие Тора, видение, и мы тоже в самом открытии, в обложке нашего видео этот Тор показали. И действительно, именно так мы видим существование человеческого ума, человеческой микровселенной, в которой он присутствует. Мы говорим о планетарной Вселенной, мы говорим о Солнечной Вселенной, и мы говорим вообще о галактической и так далее. То есть мы о всех видах Вселенной говорим. Поэтому, если мы рассматриваем источник проявления человеческого детерминированного ума или интеллекта, то он появляется как бы из глубины этого самого Тора. Ну, глубина — это есть глубина, есть глубинная книга, как вы знаете, есть глубинные знания, это все те знания и все те книги, которые появляются из реалий субстанциального мира или из другой вселенной, которая не находится в нашей, да, в проявленной вселенной, в которой мы все здесь существуем. Это внутренняя, глубинная вселенная, и она имеет свои особые виды, формы проявления. Мы о них не будем говорить. Мы будем говорить о том, что в любом случае источником существования этого нашего вида проявления вселенной, да, ну, по крайней мере, будем считать на уровне Солнечной системы, на уровне нашего планетарного, да, существования, на уровне нашего человеческого функционирования. Это торовидное, да, проявление энергии является базой или основой. И глубина этого самого Тора и есть тот самый портал, который связывает те виды субстанций, которые проникают из другой внутренней вселенной в нашу, да, эту вселенную, в которой мы здесь находимся. Ну, эта вселенная мы назвали как промежуточная вселенная. Ну, а что касается внешней вселенной, то внешняя вселенная, она находится вне проявления этого же самого Тора. И сам этот Тор все время расширяется, да, он стремится к расширению. Но это исходит обычно из выводов ученых, которые предложили теорию расширения всей вселенной, глобальной вселенной, которая им видится в их уме, а в действительности это их видение глобального расширения Вселенной, есть не что иное, как стремление
стремление все той же микровселенной человека тоже расширяться. Или как все того же существования Вселенной нашей планеты или реальности нашей планеты тоже расширяться. Вот почему и летают космические корабли туда-сюда, да, с Земли на другие планеты. Это идет процесс просто расширения существования человеческого ума и выход его за пределы того ограничения, в котором он сегодня присутствует. Итак, мы дали объяснение, что собой является сам интеллект и откуда он берется, и какая субстанция является для него основой, да, для этого интеллекта, где эта субстанция берется. Далее мы поговорим, собственно, о существовании человеческой мудрости. Мы пользуемся непосредственно оккультными знаниями, мы пользуемся арийским языком, и мы передаем нашим учащимся вневременную мудрость. Мы определяем вам для вашего ума те понятия мудрости, которые, недоступны, по крайней мере, интеллекту. То есть мы выдаем вам мудрость. И мудрость, как вы понимаете, является уже результатом того, что исходит извне и проникает в нашу Вселенную, да, непосредственно для каждого человека, для всей планеты и для Солнечной системы. То есть мудрость всегда, она проявляется внутри Вселенной, но источником ее является нечто внешнее. Именно свет, который имеет место быть здесь, может быть синонимиально, определенным образом соотнесен к понятию мудрости. И тогда нам станет ясно, что вот мудрость и свет это есть одно и то же, в абстрактном понимании, а источником и мудрости, и света является нечто внешнее, находящееся за пределами нашей вот этой ограниченной системы Тора. Что касается непосредственно самого ума, то ум есть не что иное, как соединение непосредственно мудрости, если она есть, конечно, если она проявляется в человеке, если она проникает как частички, искорки света в его непосредственный ум. И, конечно же, основой этого ума является интеллект человека. Поэтому ум есть смесь между собою интеллекта и мудрости, и этот ум присутствует в каждом человеке. А в общей сложности то, что мы называем сложение интеллекта, ума и мудрости, и есть человеческий разум. Помним, да? Homo sapiens, человек разумный. Так вот, у нас сегодня проявлены человеки интеллектуальные или люди интеллектуальные, вот так вот скажем, это не человеки. У нас сегодня проявлены различные личности умные, и у нас проявлены еще разумные человеки в нашей реальности. И мы должны отличать между собой, кто из этих проявлений кем является. И почему эти проявления между собой постоянно входят в конфликт. Почему интеллектуальные люди, да, постоянно с мудрыми людьми находятся в стычках, в конфликте, в соприкосновении агрессивном, непосредственно их интеллектуалов с мудрыми, мудрые, понятное дело, находятся в стороне, а эти воюют с мудростью аж до посинения в своих глазах, ушах и других частях тела. То есть они всегда готовы воевать. Мы понимаем, да, почему они должны воевать. В действительности, исходя из вывода, кажется, что реальность, или вселенная человека, является какой-то гремучей смесью того, что представляет собой солнечная и лунная реальности. Это восприятие, верно? Абсолютно верно. Та реальность, в которой мы присутствуем, является действительно этой самой гремучей смесью, в которой присутствует и лунная реальность, которая выходит из глубинных частей Тора, и солнечная реальность, которая проявляет себя внутри, да, этого Тора и является присутствием внешних частей энергии, находящихся вне этого Тора. И внутри, соответственно, этого Тора
не на глубине, внутри, да, и проявляется вот эта реальность смешения лунных и солнечных энергий. И она действительно может быть гремучей смесью, если не соединить эти проявления интеллекта и мудрости понятием ума. Тогда они соединяются, получается как бы цельное определенного рода соединение, и в результате этого и не может произойти взрыва в человеческой голове. И такое восприятие действительно верное, и в действительности у каждого человека в голове в основном вода, мозг состоит на 80-90% из воды, и это собственно, мозг и делает соединение вот между частями этой гремучей смеси. Ну, гремучая смесь, понятно, да, это соединение водорода и кислорода, так вот, соединение частей этой гремучей смеси водорода и кислорода дают воду, и эта вода и проявляется непосредственно в человеческом мозге. И вся суть, казалось бы, вселенского открытия сводится лишь к тому, чтобы человек в процессе своей эволюции определился со своим существованием в одной из двух реальностей. Либо в лунной, либо в солнечной, а земная реальность и есть тот самый полигон в его выборе. Конечно, все наше открытие, которое мы проявили и даем для восприятия, это открытие конкретно касается человеческого ума, как микровселенной и того, что присутствует в самом человеке. Помните надписи на стенах Дельфийского храма? «Познай себя». Так вот, познай свой ум, познай свой разум, как ты устроен, и тогда ты познаешь, как устроена вся Вселенная, и как устроены все микровселенные, которые окружают все того же человека. Все аналогично. Познай себя. Вот это открытие и дает возможность познать самого себя, человека, как того, что является соединением внутри него же неких внешних проявлений солнечного типа и неких глубинных проявлений лунного типа уже энергии. И соединение между собой есть вот это самое существование самого человека, соединение между собой энергий. И в этом соединении человек должен постоянно делать выбор. Мы все равно используем понятие человек для того, чтобы было, ну, как бы, в общем, понятно, что у каждого есть право выбора стать именно этим человеком. И человек делает постоянный свой выбор, либо в направлении движения себя в лунную глубинную реальность, тогда он выбирает свое существование только и только на уровне интеллекта и не более, либо человек выбирает свое существование в реальности мудрости, да, в солнечном существовании, и тогда он акцентирует свое существование на уровне все той же мудрости и пытается уже этот интеллект преобразовать в некий ум, который и должен присутствовать в каждом, без исключения человеке. Ну, пока мы не видим проявления этого самого ума. Если я правильно поняла, то интеллект человека определяется его личностью. И он есть его одежка, а мудрость есть его душа, и она же есть его ум. И то, что видится сегодня в людях, это и есть те самые одетые глупцы, боящиеся раздеться. Абсолютно верно. Ум человека, как таковой, это есть проявление в нем души. Конечно же, души, потому что без мудрости ум создаться никак не может. Будет просто интеллект. Ну, а что касается одежки человека, это, конечно, проявление его личности. Это проявление сугубо его интеллекта. Насколько человек интеллектуален, настолько и будет у него соответствовать его же одежка, его интеллекту. Ну, мы не будем, да, вот сейчас уходить в понимание жизни общества и видеть, как собираются те или иные группы различных слоев населения в те или иные собрания, да, и на каждом виде собрания есть свой дресс-код. И если кто-то приходит на то или иное собрание, да, бомонды, там различные корпоративы и так далее, то есть под собранием мы понимаем именно вот эти различные сборища людей. Так вот, если на вот эти сборища, да, на эти собрания людей приходит некто в не том дресс-коде, то он проявляет себя как тот, который не обладает тем интеллектом, который должен присутствовать у всех
участников этого самого сборища или собрания, или бомонда какого-то, корпоратива. И с другой стороны, придя туда, артисты приходят туда в своей особой форме и уходят оттуда уже под совершенно другим восприятием этих же участников сборищ. Они обладают, эти артисты, тем или иным видом ума или проявлением в них же души. Если душа есть, их проводили по уму. Души нет, их просто выгнали и больше приглашать не будут. Понятие души тоже, сами понимаете, дело относительное. Поэтому, когда мы говорим о проявлении непосредственно человека, то да, конечно же, это тот, который обязан облачиться в некое личностное существование, но в этом состоянии личностном своем проявлении он должен все время проявлять свои душевные качества. А что касается всех тех людей, которые обычно сейчас живут, они не думают о душе, и обычные, одетые во всякие отребья глупцы, которые совершенно не знают, что такое душа, и поэтому не могут раздеться перед другими и обнажить свое внутреннее состояние любви для тех, кто действительно это состояние уже имеет, требует, чтобы такое же состояние было и у других таких же человеков, которые этого человека с любовью уже окружают.